deuxième. Oui. Comme vous avez dû le lire dans l'argument que j'ai envoyé. Вы, видимо, прочитали уже в аннотации, которая была прислана заранее. Ce séminaire est consacré à la psychose. Этот семинар посвящен психозу. À l'occasion de la nouvelle traduction qui vient de sortir du séminaire 3. Выбора темы стал выход третьего семинара Лакана на русском языке. Vous avez dû voir que dans mon argument, j'ai proposé d'orienter ce séminaire à partir de quelques questions qui découlent les unes des autres et que je vais rappeler ici. Вы могли видеть это, исходя из моей нотации, что я хочу сконцентрировать работу на нескольких вопросах, которые следуют один из другого. Qu'est-ce qu'un déclenchement? Первый вопрос – это что такое развязывание психоза? Qu'est-ce qui provoque le déclenchement de la psychose? Что провоцирует развязывание психоза? Qu'est-ce qu'une psychose non déclenchée? Что такое психоз неразвязанный? Qu'est-ce qui fait tenir un sujet psychotique dans le monde avant le déclenchement? Что удерживает субъекта, у которого есть психоз, до момента, когда произошло развязывание психоза? Et qu'est-ce qui pourrait le faire tenir dans le monde après le И, соответственно, déclenchement? что может или способно его удерживать в этом мире после того, как произошло развязывание? J'indiquais que les réponses à ces questions se trouvent dans le séminaire 3 de Lacan. Я отметила, что ответы на эти вопросы содержатся в третьем семинаре Лакана, Que vous avez tous lu ou que vous allez tous lire. который вы, видимо, прочитали или все прочитаете уж точно. Bien sûr, nous avons la chance de pouvoir lire ce séminaire, non seulement avec les précisions que nous donne Lacan dans la question préliminaire à tout traitement de la psychose, И мы можем читать этот семинар, не только используя в качестве дополнительного инструмента работу Лакана из ЭКРИ о вопросе, предваряющем всякие возможные подходы к лечению психозов. je crois que c'est un texte qui est traduit en russe. Non, bon, Текст не dommage. переведенный, к сожалению. Mais voilà, ce sera le prochain travail de traduction Возможно, это peut-être. следующая, да, такая вот работа для переводчика. Parce que à la fois il résume et il prolonge le séminaire 3. Потому что это текст, который одновременно и резюмирует, и продолжает третий семинар. Donc nous lisons le séminaire 3 avec cet éclairage, mais aussi, et c'est ça qui est intéressant aujourd'hui, avec l'enseignement du dernier Lacan. И мы читаем третий семинар одновременно с использованием прояснений, которые мы обнаружили в этом тексте из ЭКРИ, и также опираясь на последние учения Лакана. Voilà, on verra que, au fond, dans le séminaire 3, Lacan pose des questions qu'il va résoudre seulement dans son dernier И мы enseignement. обнаружим те вопросы, которые Лакан ставит в ходе третьего семинара, и которые он сумеет разрешить только уже в своем последнем учении. Alors avant d'entrer dans le vif du sujet, avant donc de parler du déclenchement, Прежде чем прикоснуться к сути, прежде чем говорить о развязывании, il nous faut revenir nécessairement à ce qu'est une psychose selon la doctrine lacanienne. нам нужно вернуться к вопросу, основополагающему, что такое психоз в рамках лаканской парадигмы. Voilà, donc je vois qu'un bébé va nous écouter. Нас будет слушать. Donc la psychose, ce sera mon introduction, la psychose, une structure. Итак, в качестве введения скажу следующее. Психоз – это структура. Et Lacan dit И Лакан que объясняет, la notion de structure est elle-même déjà une manifestation du signifiant. и Лакан нам дает понять, что само понятие структуры есть не что иное, как одна из форм проявления означающего. Il dit ça justement dans la question préliminaire, Об этом он конкретно говорит вот в этом тексте в вопросе предваряющем. ce qui nous permet de saisir Это que позволяет нам понять, c'est dans la relation au signifiant qu'il va situer la psychose. что психоз он Dans ce помещает в логику отношений субъекта с означающим в этом семинаре.
Donc cette structure de la psychose, И тогда вот эта структура психоза, qui sépare radicalement la psychose de la névrose, которая кардинальным образом отличается от структуры невроза, repose sur le rejet d'un signifiant primordial, она основывается на идее отбрасывания основополагающего первично означающего, donc le signifiant du nom du Père, означающее именуемое имя Отца, qui selon Lacan supporte toute la structure signifiante sans laquelle l'ordre des significations humaines ne saurait и, s'établir. согласно Лакану, это то означающее, которое лежит в основе всей символической системы, и, соответственно, при отбрасывании этого означающего вся символическая система оказывается неспособной удерживаться. Ce signifiant noue les trois registres du réel, de l'imaginaire et du symbolique présent dans l'inconscient. Также это означающее, которое объединяет три регистра: воображаемое, символическое, реальное, то есть регистры, присутствующие в бессознательном. Dans la psychose, ce signifiant est inabordable, il est fort clos, dit Lacan. И в случае психоза это означающее оказывается тем, к чему невозможно подойти, в силу того, что оно выброшено или, как говорит Лакан, фоклюзировано. C'est la thèse principale И это основополагающая такая идея. autour de laquelle tourne tout le séminaire 3. И вокруг этой идеи вращается все, что происходит в третьем семинаре. Voilà. Hein? Signifiant du nom du Père, fort clos. Voilà le Означающее имя cœur Отца, фоклюзированное. Вот она сердцевина du séminaire. всего семинара. Dans un texte plus ancien, de 1946, В тексте 1946 года, более старом, propos sur la causalité psychique, который называется «О причинности психического», Lacan parlait de l'insondable décision de l'être. там Лакан использует такое интересное выражение, я бы его перевел так: непостижимое решение, определяющее бытие. Donc il parlait de l'insondable décision de l'être à propos de la folie. И так он в случае безумства говорит, что вот в его основе, или его предваряет вот это непостижимое решение, определяющее бытие. Eh bien, nous devons garder cette formule comme une référence lacanienne jamais démentie. И вот нужно вот эту формулу, эту идею держать в своей голове как идею, которая впоследствии так и не будет отвергнута Лаканом. Ainsi, la forclusion, Отсюда форклюзия, la verfung, перферфунг, le rejet d'un signifiant essentiel dont Lacan parle dans le séminaire 3. выбрасывание, отбрасывание основополагающего означающего, о котором говорит Лакан в ходе семинара, est à considérer comme une insondable décision de l'être. вот этот вот сам факт, да, вот этого отбрасывания, да, форклюзирования, именно его и стоит рассматривать как вот это непостижимое решение, определяющее бытие. Vous voyez tout de suite que la forclusion du nom du Père qui fonde la psychose Отсюда получается, что вот эта форклюзия имени Отца, которая основывает, что ли, психоз, est donc à considérer comme une position subjective et non pas comme un déficit. стоит, исходя из этой логики, рассматривать уже как что-то, что определяет специфическую субъективную позицию, а не как идею, которую можно мыслить в терминах дефицитарности. Alors, comment le signifiant du nom du Père advient-il? Итак, откуда же берется означающее имя Отца? Il advient par l'opération de la métaphore paternelle Он приходит к жизни благодаря метафоре, отцовской метафоре, dont je vais vous proposer un bref rappel à partir du schéma que Lacan donne dans la question préliminaire. И я кратенько вам напомню об этой метафоре в том виде, как она упоминается в вопросе предваряющем. Comme vous le savez sans doute, ce schéma est construit à partir de la formule de la métaphore. И как вы прекрасно знаете, наверняка, это формула, которая выстраивается, исходя из формулы метафоры. Ou de la substitution signifiante. То есть, исходя из идеи подмены означающего. Donc peut-être on peut la mettre au tableau. Vous voulez la mettre au tableau en russe peut-être? Вам можно ее, да, записать или... Vous la mettez en russe? En français? Comme
Je la mets alors, j'écris alors. Donc là, on a, Здесь je у нас, mets en abréviation un nom du père. здесь у нас имя отца. Désir, on va le commenter après, hein. Désir de la mère. Желание матери. Желание матери. J'aurais pas la place. Желание матери. J'ai écrit trop gros. Désir de la mère sur signifié au sujet et non pas signifiant. Hein. Во второй дроби желание матери над означаемым адресованным субъектом. Le problème, c'est, voilà, normalement c'est dans la suite, mais j'ai И pas assez de place. в продолжении. Donc la suite c'est là. Voilà ce que ça donne nom du père. То, что дает это умножение, это имя отца. Grand A sur Большой другой над. phallus. On va На commenter phallus. ça. Voilà. Donc, ce que vous voyez là, Итак, то, что вы тут видите, c'est la substitution это du nom du подмена имени père отца. à l'X. Оно désir приходит de la на место неизвестного X желания матери. L'X, c'est-à-dire l'énigme. X это значит загадка. Cet X correspond à l'énigme que produit pour l'enfant l'alternance présence-absence de la mère. Этот X представляет ту загадку, с которой встречается ребенок, встречаясь с вот этой вот сменой отсутствия присутствия матери. Cette alternance présence-absence de la mère, c'est la toute première ébauche de symbolisation. И вот, собственно, да, вот это вот мерцание присутствия отсутствия матери представляет собой уже такой набросок символического. Comme l'illustre, je pense que tout le monde le connaît, le célèbre jeu du Fort-Da. Что иллюстрируется прекрасно вот этой знаменитой игрой Форда. Donc le signifiant du nom du père И означающий имя отца est un signifiant fondamental это основополагающее, означающее, dont la fonction est de donner la clé de cette signification inconnue. это означающее, которое предлагает ключи, которые подходят к загадке, к попытке разрешить загадку вот этого неизвестного желания матери. L'X, voilà, l'X du désir de la mère. Вот этого X желания матери. C'est-à-dire, quand la mère est partie, que désire-t-elle То есть, pour эта l'enfant? мать куда-то отправилась, да, что же она желает, какое желание лежит в основе Eh данного. bien, la signification de cet X, c'est, elle donne, la métaphore donne la signification phallique. И значение вот этого желания, предоставляемое именем отца, это значение фаллическое. Cette substitution И вот эта подмена produit d'une part le phallus en tant que signifiant, продуцирует, с одной стороны, производит фаллос в статусе означающего, et d'autre part la signification phallique. и с другой стороны, само значение фаллическое. En quoi est-ce important? В чем это имеет свое значение? Почему это важно? Eh bien, on aperçoit spécialement l'importance de cette opération de la métaphore paternelle quand elle échoue. И истинный смысл, истинную важность вот этой вот метафоры отцовской мы обнаруживаем в тех случаях, когда она терпит неудачу. Et d'ailleurs, avec Lacan, c'est souvent par la psychose, parce qu'il
introduit dans la psychose qu'on s'aperçoit qu'on ne peut observer à l'envers ce qui se passe dans le fonctionnement névrotique normal. И как это часто бывает в случае вот этой вот логики, используемой Лаканом в семинаре психозы, мы обнаруживаем как бы в обратной форме то, к чему мы привыкли, имея дело с неврозом. Voilà, disons que la psychose c'est un très bon poste d'observation. И отсюда психоз превращается в такой очень хороший наблюдательный пункт, из которого становятся видными там многие процессы, с которыми мы привыкли наблюдать в случае невроза. Alors, la forclusion du nom du И père вот форклюзия не отца dans la в psychose случае психоза a pour conséquence que, comme le dit Lacan dans le séminaire 3, имеет последствия, которые Лакан отмечает в третьем семинаре. le sujet reste en deçà de la signification phallique, assujetti à la place d'objet de la mère. И эти последствия следующие. Субъект как бы для субъекта проходит незамеченным, как бы, да, мимо него проходит фаллическое значение, благодаря чему он так и остается в позиции объекта желания матери. Cela nous fait déjà apercevoir que le nom du père sert à localiser la jouissance. Уже сам этот факт позволяет нам увидеть то, что имя отца позволяет локализовать наслаждение. Donc on va en voir plusieurs il y a plusieurs manières de l'apercevoir. Hein. Есть много способов это обнаружить. En termes oedipiens, par exemple, Например, в эдипальных терминах on pourra dire que l'opération de la métaphore paternelle можно было бы сказать, что операция отцовской метафоры consiste à séparer le sujet de son premier objet d'amour, состоит в том, чтобы сепарировать и делить субъекта от его первого объекта любви, la mère, То qui есть est un матери. objet incestueux. который одновременно является инцестозным объектом. En séparant le sujet de la jouissance interdite, Совершая вот эту сепарацию субъекта от запрещенного наслаждения, la métaphore du nom du père метафора имени отца introduit le sujet au manque, подводит субъекта к нехватке, au manque de la mère, donc d'abord, то есть Son вводится absence. тем самым сама по себе нехватка прежде всего связанная изначально с матерью. et le fait ainsi entrer dans le circuit du désir, И благодаря этому также вводит его в круг циркуляции желаний. c'est-à-dire du désir en tant qu'il ne peut jamais se combler, comme l'avait déjà vu Freud. То есть подводит его к желанию, как к чему-то, что никогда не может быть удовлетворенным, о чем, собственно, уже говорил Фрейд. Il s'agit donc d'une insatisfaction structurante Таким образом, речь идет об неудовлетворенности, которая имеет структуральное значение, qui oblige le sujet à partir à la recherche d'objets substitutifs qui ne seront jamais adéquats au désir. которая подталкивает субъекта к бесконечному поиску некого объекта замещающего, который никогда не будет адекватным тому объекту, который был уже потерян. Ces objets ont une valeur phallique et une signification sexuelle. И вот эти вот объекты, на поиски которых отправляется субъект, получают фаллическое значение и являются объектами сексуальными. Donc vous voyez qu'on peut déjà lire ce schéma de la métaphore paternelle avec plusieurs éclairages. И, соответственно, вы можете видеть, что вот эта формула отцовской метафоры, ее можно рассматривать с разных сторон, подходя к ней по-разному. Et notamment l'éclairage qui concerne le désir. Ну, в частности, со стороны желания. Les conséquences de cette opération, de la métaphore paternelle, Последствия вот этой операции отцовской метафоры seront plus tard позже éclairées d'une manière encore plus précise à partir de l'invention de l'objet petit a de Lacan. Позже будут уже по-новому освещены благодаря введению объекта маленький Лакана. Donc je vais en donner une toute petite lecture rapide. Маленькое такое краткое там вот описание этого. Vous savez qu'au départ, le moi et l'autre se confondent chez le petit enfant. Вы знаете, что в случае младенца изначально я и другой смешаны друг с другом.
Lacan a montré que pour que le sujet puisse se reconnaître dans le miroir, И Лакан показывает, что для того, чтобы ребенок смог распознать себя в зеркале, c'est-à-dire pour qu'il puisse se différencier de l'autre, то есть, другими словами, чтобы он смог отделить себя от другого, дифференцировать себя от другого, il ne suffit pas du miroir, il faut aussi l'intervention d'une parole de reconnaissance, d'une nomination. Для вот этого узнавания недостаточно самого факта присутствия зеркала, присутствия отражения. Необходимо присутствие также и другого, который осуществляет процедуру признания. Pourtant, quelque chose échappe toujours à cette représentation dans le miroir. И тем не менее, всегда вот в этом столкновении с репрезентацией себя в зеркале будет чего-то не хватать в этом образе. Il s'agit du regard qu'on ne peut pas voir. В частности, речь будет идти об отсутствии взгляда. Взгляд – это что-то, что невозможно видеть. C'est pour tout le monde comme ça. И для всех это так. On voit, quand on se regarde dans le miroir, on voit les yeux, mais on ne voit pas le regard. Когда мы смотрим на себя в зеркало, мы видим глаза, но мы не видим взгляд. Dans cette opération de reconnaissance, donc, du stade du miroir, В этой вот процедуре признания, о которой речь идет в случае стадии зеркала, qui coïncide avec l'entrée du sujet dans le langage, которая соотносится с моментом вхождения субъекта в язык. il y a donc aussi une perte. В этот моменте неминуемо присутствует потеря. Encore un autre point de vue. Еще одна точка зрения. De la même manière, Точно так же. consentir au langage, Согласившись на язык, c'est-à-dire consentir à recevoir le signifiant qui vient de l'autre, то есть согласившись на то, чтобы принимать означающее от другого, implique une perte de jouissance. это согласие предполагает неминуемо потерю наслаждения. Lacan l'éclairera avec son terme de la langue. Лакан это уточняет, использование свой термин «la langue». La langue, c'est la jouissance de la langue, mais pour se faire comprendre, il faut utiliser comme il faut les signifiants de l'autre. То есть «la langue» это, да, это то, те вокализации, да, которым придается младенец, которые не обладают, да, смысловой нагрузкой и которые сводятся к наслаждению от самого языка. C'est-à-dire rentrer vraiment dans le langage en laissant un peu la langue propre, c'est une perte de jouissance. И, соответственно, войти, да, в мир языка, начать им пользоваться, предполагает обязательно потерю чего-то, относящегося к своему собственному наслаждению. Alors, c'est justement cette perte qu'on a vue à plusieurs niveaux, le consentement à cette perte et au symbolique. И вот это вот согласие на вот эту потерю и одновременно согласие на символическое, что одно и то же. C'est ça qui fait accéder le sujet au circuit infini du désir. Именно вот это вот согласие позволяет субъекту войти в бесконечную циркуляцию желаний. Voilà pourquoi, en quelques mots, pourquoi l'objet petit a Вот почему объект маленька sera, selon Lacan, un objet perdu qui cause le désir. Вот почему объект маленька всегда будет объектом потери, которая также является причиной желания. Et on peut dire aussi pourquoi l'objet A fait causer c'est-à-dire parler selon l'équivoque en français. Il cause le désir et il fait causer. И вот почему вот это вот объект маленька одновременно является причиной желания и является одновременно причиной того, что мы говорим. То есть тут по-французски тут экивок говорить и без причины. Disons encore que le signifiant donne un sens à la jouissance du corps. Скажем также и следующее, что означающее это то, что придает смысл наслаждению тела. Il l'arrime au langage. То есть как бы он соединяет тело с языком. Le sujet se trouve donc séparé de l'objet par le symbolique. Итак, субъект оказывается отделенным от объекта благодаря символическому.
par le langage qui lui-même ne peut pas tout dire du réel. Благодаря языку, который сам этот язык ничего не может субъекту, самому субъекту сказать о реальном. Le langage ne peut pas tout dire des pulsions qui envahissent le sujet. То есть язык не способен все сказать субъекту о тех влечениях, которые его заполняют. Le symbolique sépare donc le sujet du réel. Le symbolique sépare le sujet du réel. То есть символическое это то, что отделяет субъект от реального. Il le protège du réel. И защищает его от реального. Il le protège de la jouissance indocile. Он его защищает от вот этого вот такого наслаждения, которое невозможно приручить. Le symbolique, on voit comme ça qu'il représente à la fois un écran, И символическое отсюда можно мыслить как своего рода экран, un bouclier protecteur, или как такой щит, который используется для защиты, mais aussi une entrave. но также и как путы. Eh bien, le sujet psychotique n'a pas cette entrave puisqu'il n'a pas perdu l'objet. И психотик получается, что это такой субъект, который ничем не стеснен, у которого нет пут. C'est pourquoi Lacan peut dire que le sujet psychotique est libre. Что позволяет Лакану сказать, заявить, что психотический субъект свободен. Il est plus libre que le sujet névrosé, entravé par tout ça. Гораздо более свободен, чем невротический субъект, который опутан, да, всем тем, о чем мы только что говорили. Lacan dira aussi en 1967 que le psychotique a l'objet petit a dans la poche. И в этой же логике Лакан скажет в 1967 году о том, что психотический субъект это тот, кто гуляет с объектом в кармане. Pour montrer qu'il n'est pas séparé de cet objet. Чтобы тем самым сказать об отсутствии сепарации от этого объекта. Et ça a beaucoup de conséquences. И это имеет множество последствий. Parce que comme ça, l'objet peut venir le parasiter sous toute forme de phénomène élémentaire. Потому что благодаря этому объект маленький А начинает действовать как паразит в случае психоза, провоцируя появление множества элементарных феноменов. Des voix hallucinées, Например, галлюцинации в виде голосов. le regard persécuteur, Или преследующие взгляды. des sensations synesthésiques, Синестезии всевозможные в телесном. des phénomènes de corps divers qui surgissent dans le réel. Или иные формы телесных проявлений, которые проявляются в реальности. Le signifiant lui-même, non régulé par le nom du Père, peut donc le parasiter. И также само означающее, которое не регулируется никак действием имени Отца, превращается тоже в своего рода паразитом. On pourrait dire encore qu'au lieu d'habiter le langage, c'est le langage qui habite le И мы sujet можем сказать psychotique. так, вместо того, чтобы разместиться в языке и жить в нем, в случае психоза язык начинает паразитировать этого субъекта, как бы поселяется в нем. Il n'est pas protégé de cette jouissance qui peut faire retour à n'importe quel moment dans le réel. И психотик никак не защищен от этого наслаждения, которое может в любой момент проявить себя. Alors, dans la paranoïa, on retrouvera cette jouissance plutôt localisée chez un persécuteur. И в случае паранойи мы встречаемся с этим наслаждением как с тем, что локализуется в другом, Dans la в его взгляде. Dans la schizophrénie, cette jouissance mauvaise ne parvient pas à se localiser dans l'autre, В случае шизофрении это наслаждение не удается локализовать в другом. car la différence entre soi et l'autre Поскольку вот это отличие между собой и другим n'est pas clairement établi. не установлено ясным образом. Vous savez que l'unité corporelle du schizophrène n'est pas acquise. Вы знаете, что в случае шизофрении вот эта вот целостность тела не достигается. C'est la raison pour laquelle il peut être le siège de phénomènes de corps et de langage. Именно поэтому такого рода пациенты оказываются вместилищем всевозможных феноменов, которые относятся как к телесным, так и к языковым проявлениям.
Vous voyez donc que la métaphore paternelle, la métaphore du nom du Père, Таким образом, вы видите вот эту вот отцовскую метафору, sert au sujet à s'orienter dans un monde, как то, что позволяет субъекту ориентироваться в мире, donc un monde qui est d'abord pour tout le monde chaotique. в том мире, который изначально для нас представляет собой не более чем хаос. Ça donne une idée que la métaphore paternelle est une boussole. Мы можем таким образом создать для себя такое представление, что метафора имени Отца предоставляет нам компас для ориентации. Eh bien, le psychotique n'a pas cette boussole. И у психотика нету этого компаса. La jouissance, pour lui, n'est pas articulée à la fonction phallique. В его случае наслаждение никак не связано с фаллосом, с фаллическим значением. Et elle peut l'envahir, comme le montre très bien le cas du président Schreiber, commenté par Lacan dans ce séminaire 3. И таким образом, да, вот это вот наслаждение способно его захватить целиком, как это прекрасно нам показывает случай президента Шрейбера. Alors, je rappelle quand même que, bien sûr, dans la formation de la métaphore du nom du Père, l'important n'est pas la présence réelle du Père. Я напомню, что в случае, когда речь идет о отцовской метафоре, то речь не идет обязательном образе о реальном присутствии отца. Mais le cas que la mère fait de la parole du Père. Но она отсылает в первую очередь к тому, что мать дает место речи отца. C'est-à-dire que le père n'a pas besoin d'être là dans la réalité. Il suffit Другими словами, не обязательно, да, отец должен присутствовать непосредственно образом и что-то говорить. Ce qui compte, c'est la place que elle-même, la mère, réserve au nom du Père dans la promotion de la loi. Важно то, чтобы сама мать оставляла вот это место для имени Отца в тех случаях, когда она вводит что-то связанное с законом. Mais il faut dire aussi que la relation du Père à cette même loi est essentielle. Но важно отметить также и то, что и отношение Отца с этим самым законом является здесь фундаментальным. Quand le Père de la réalité, par exemple, prend la fonction d'un législateur au-dessus des lois, и когда Отец позволяет себе стать тем, кто устанавливает закон, и ставит себя выше закона. Bref, quand il se prend pour la loi, то есть, другими словами, когда он говорит «я есть закон», sans y être lui-même soumis, тем самым, выходя из власти этого закона, не подчиняясь ему, la métaphore paternelle ne peut pas opérer. В таком случае вот эта отцовская метафора, ее невозможно к ней подступиться, ей никак невозможно, она становится неоперабельной. Ce fut le cas du père du président Schreiber. Это как раз случай отца президента Шрейбера. Qui était une autorité qui se prenait pour la loi et pas une autorité structurante. Который себя идентифицировал с законом и который закону не был подчинен. Alors, qu'est-ce qu'un phénomène psychotique? Так вот, что же такое психотический феномен? Lacan dit, je le cite, Лакан говорит, c'est l'émergence dans la réalité d'une signification énorme qui n'a l'air de rien. Это появление в реальности некого означающего, которое само по себе ничего из себя не представляет. Et ce pour autant qu'on ne peut la relier à rien. И при этом это не значит, что оно ничем не связано. Puisqu'elle n'est jamais entrée dans le système de la symbolisation. Page 4. Là, c'est là. Voilà, c'est cette citation-là. Это появление в реальности некоего очень важного значения, которое ни на что не похоже. Mais qui peut, dans certaines conditions, menacer tout l'édifice. И которое, да, вот это такое мощное значение, которое ни на что не похоже, и которое не получается ни с чем связать, по той простой причине, что оно, это значение, никогда прежде не входило в символическую систему.
но которое, соответственно, при определенных условиях может оказаться угрожающим для всей символической системы в целом. Donc c'est une citation très importante qu'on trouve page 99 de l'édition française et qu'il vous faudra retrouver dans l'édition russe. Это очень важная цитата, которая находится на 99-й странице французского издания. И неплохо будет найти тоже, где она находится. Voilà. Alors, dans le cas du président Schröder, И в случае президента Шредера c'est l'irruption dans le réel мы сталкиваемся с таким вот внедрением в реальности, au sommet de son existence, на вершине существования этого человека, d'une étrangeté absolue qui va l'amener à un remaniement complet de son monde. появление вдруг вот такого вот абсолютного значения, столкновение с которым подталкивает его к тому, чтобы перестраивать весь мир, в котором он живет. Vous savez que dans la névrose, le refoulé s'exprime Вы знаете, что в случае невроза вытесненное, оно находит способ быть выраженным, notamment par des symptômes, в частности, с помощью симптомов. tout comme le retour du refoulé qui en a simplement une autre forme du refoulé. Le retour du refoulé, c'est une autre forme du refoulé. То есть мы имеем всегда дело с возвращением вытесненного. Это возвращение вытесненного, это еще одна форма вытеснения. Dans la psychose, il ne s'agit pas de refoulement, mais de forclusion, c'est-à-dire d'un rejet total. В случае же психоза мы не имеем дела с вытеснением, мы имеем дело с форклюзией, то есть с фатальным радикальным выбрасыванием. Quand, au début de la psychose, И когда в начале психоза, ce qui n'a pas été symbolisé reparaît dans le réel, что в случае психоза то, что не было символизированным, возникает вновь в реальности, le sujet se trouve démuni, в таком случае субъект оказывается неудел, incapable de faire face à l'événement. И неспособным что-то предпринять при сложившихся обстоятельствах. Il est incapable de faire fonctionner la Verneinung, c'est-à-dire la dénégation, comme le fait le névrosé. И он оказывается неспособным воспользоваться операцией Вернейнунг, как это обычно делает невротик. Parce que la Verneinung implique la présence préalable d'une signifiant négativée. Потому что, да, вот эта процедура отрицания, она предполагает присутствие, некое предварительное присутствие означающего отрицание. L'exemple fameux de Freud, de la Verneinung, de la dénégation, c'est le patient qui dit « ce n'est pas ma mère », Freud dit « donc c'est sa mère ». И да, классический пример, да, вот этого запирательства, это фрейдовский пример с фразой «это не моя мать», на что Фрейд отвечает «это как раз ваша мать». Donc évidemment, dans la psychose, le signifiant primordial n'y est pas. Donc ça ne peut pas marcher, ça. И вот в случае психоза, говорит Лакан, вот этого вот предварительно, да, основополагать, что это означающее отсутствует, соответственно, вот эта процедура оказывается невозможной. Alors, essayons de concevoir une circonstance, dit Lacan, où à l'appel du nom du Père réponde la carence du signifiant lui-même. И Лакан говорит, давайте попробуем представить себе те обстоятельства, когда вдруг вот этот призыв к имени Отца, на призыв к имени Отца мы получаем ответ, который позволяет видеть несостоятельность вот этого означающего. Eh bien, quand à la place du signifiant phallique, le trou vient à apparaître, c'est là que se produit le déclenchement. Так вот, развязывание психоза происходит как раз тогда, когда в случае обращения к месту фаллического означающего мы обнаружим на этом месте дыру. Il n'y a rien de plus dangereux que l'approche d'un vide, précise Lacan. И Лакан говорит также здесь, да, отмечает, что нет ничего более опасного, чем приблизиться к пустоте.
Donc 2 de nos collègues, je crois, vont commenter tout à l'heure ce passage essentiel du séminaire 3. И если я не ошибаюсь, да, двое наших коллег сейчас прокомментируют вот эти Que два отрывка из третьего семинара, que vous avez tous lus, mais que je vais relire là. которые эти кусочки наверняка вы читали, вот, я тем не менее позволю себе еще раз прочитать. Un minimum de sensibilité que notre métier nous donne Та минимальная прозорливость, которую нам предоставляет наша профессия, nous fait toucher du doigt quelque chose qui se retrouve toujours dans ce qui s'appelle la prépsychose. вот эта вот прозорливость позволяет нам прикоснуться к чему-то, что мы всякий раз обнаруживаем в том, что именуется предпсихотическим состоянием. À savoir le sentiment que le sujet est arrivé au bord du trou. А именно увидеть вот это, обнаружить вот это чувство, которое завладевает субъектом, оказавшимся на краю пропасти. C'est à prendre au pied de la lettre. И вот это вот выражение стоит понимать буквально. Il s'agit de concevoir ce qui se passe pour un sujet Необходимо понять, что же происходит с субъектом, quand la question lui vient de là où il n'y a pas de signifiant. что происходит с субъектом в том случае, когда он сталкивается с вопросом, который к нему приходит оттуда, где отсутствует означающее. Quand c'est le trou, И когда, соответственно, когда там находится дыра. le manque qui se fait sentir comme tel. И тогда нехватка переживается как таковая, то есть в своем, что ли, в своей чистой форме. Donc on trouve ça dans le séminaire 3, en langue française, page 227, mais déjà bien plus tôt, page 129 du séminaire 3, на 129 странице третьего семинара, Lacan indiquait que le manque d'insignifiants amène nécessairement le sujet à remettre en cause l'ensemble des signifiants. Но уже 129 странице Лакан отмечает, что нехватка означающего неизбежным образом подталкивает субъекта к тому, чтобы перестроить всю совокупность означающих. Lorsque nous parlons de déclenchement, c'est donc que le trou du défaut du nom du père vient à apparaître. И когда мы говорим о развязывании психоза, это вот эта дыра на месте имени отца, которая разверзается, которая становится очевидной. Dans la question préliminaire, Lacan le précisera. И в вопросе предваряющем Лакан это уточняет. Pour que la psychose se déclenche, dit-il, Для того, чтобы психоз развязался, il faut que le nom du père forclos, необходимо, чтобы вот это имя отца, уже фоклюзированное, c'est-à-dire jamais venu à la place de l'autre, никогда не появлялось на месте другого. Il soit appelé en opposition symbolique au sujet. Да, и что, да, еще раз, чтобы психоз развязался, нужно, чтобы имени отца, фоклюзированный, который никогда не приходил на место большого другого, нужно, чтобы он как бы оказался призванным в символической оппозиции субъекта, то есть чтобы он как бы En opposition. чтобы он C'est difficile, hein, parce que c'est très dense cette phrase. Il faut que c'est le signifiant du nom du père forclos, jamais venu à la place de l'autre, soit appelé, il est appelé dans le réel, en opposition symbolique au sujet. Ну, то есть, тут сложно себе вот это оппозицион перевести, то есть это буквально, чтобы вот это вот, чтобы это означающее было призвано в тот момент, когда оно находится в оппозиции с субъектом, то есть как бы связанное с субъектом, я бы так сказал. Ça veut dire qu'il ne...
le signifiant symbolique ne rencontre pas de symbolique dans le sujet, et donc, voilà, après Lacan commente la suite. C'est le défaut du nom du Père à cette place. То есть, когда он оказывается не связанным символически с системой субъекта. Qui, par le trou qu'il ouvre dans le signifié, И это такая несостоятельность имени Отца, которая проявляет себя на этом месте благодаря через или посредством вот этой дыры, которая обнажает себя в означаемом. On peut dire qu'à la place de la signification, il y a un trou. То есть можно по-другому это сказать, что в том месте, где должно было появиться значение, там проявляется дыра. Eh bien, ça amorce en cascade des remaniements du signifiant. И отсюда начинается такой каскад, да, такая последовательность попыток, которые предпринимает субъект для того, чтобы как-то привести это в порядок. D'où procède le désastre croissant de l'imaginaire. Отсюда также проистекает такое бесконтрольное разрастание воображаемого. Jusqu'à ce que le niveau soit atteint, où signifiant et signifié se stabilisent dans la métaphore délirante, dans le délire. До тех пор, пока в конечном итоге означаемое с означающим не соединяются благодаря, да, вот этим вот попыткам, да, перестройки, пока означаемое и означающее все-таки не соединяются друг с другом в том, что называется бредовая метафора. Bon, c'est un passage de Lacan un peu difficile, mais qui va être explicité. Это довольно сложная цитата из Лакана, но которая в дальнейшем получает свое. On peut repérer 4 étapes dans la psychose. Bon, c'est un peu arbitraire, hein, mais c'est pour faire schématique. Я позволю себе такую некую вольность, но тем не менее скажу, что можно выделить 4 этапа психоза. La période pré-psychotique. Это предпсихотическое состояние. Le déclenchement. Это развязывание. Un foisonnement de l'imaginaire. Это такое вот развязывание воображаемое, которое выходит, да, разрастается. Вот, voilà. Puis une stabilisation par le délire. И далее стабилизация посредством бреда. En fait, ce que je viens de vous dire là, c'est un petit commentaire de cette longue citation de Lacan. И то, что я скажу дальше, это по сути комментарий вот этой длинной цитаты Лакана. L'entrée dans la psychose se présente souvent avec ce que Lacan appelle des phénomènes de franges, de bord, où l'ensemble du signifiant est mis en jeu. Значит, вхождение в психоз Лакан часто представляет, используя, ссылаясь к феноменам, по-французски это франж, я бы перевел это как расплывчатость границ, причиной которого является то, что вся система означающих здесь затронута, да, в этих феноменах. Alors, dans un texte qui s'appelle L'invention du psychotique, в тексте изобретения психотика Jacques-Alain Miller dit que le déclenchement, c'est comme un instant de voir. Лакан отмечает, что можно сравнить развязывание с моментом видения. À ce moment-là, le sujet est confronté à des phénomènes incompréhensibles. То есть в этот момент субъект сталкивается с некой совокупностью непонятных совершенно событий, феноменов. Ensuite, il y a le temps pour comprendre. После этого следует этап понимания. Qui est un temps d'incubation du délire. Это время, в течение которого созревает бред. Donc, tant que ça ne se cristallise pas en délire, le sujet reste perplexe. И пока вот этот бред не кристаллизовался, субъект продолжает пребывать вот в этом состоянии смятения. Enfin, dernière étape, le délire constitué donne la réponse à l'énigme de la perplexité. И в конечном итоге вот делир, бред, который уже кристаллизован, который сформировался, его можно рассматривать как ответ вот на это смятение изначально. Schreber indique lui-même ce temps d'interrogation énigmatique. Сам Шребер говорит о том, что он
пытался совладать вот с этим загадочным. Une certaine fissure est apparue, je cite Schreber, là, enfin je cite Lacan, qui reprend Schreber. Une certaine fissure est apparue dans l'ordre de ses relations à l'autre. Некое множество таких разрывов, разломов обнаружилось в отношениях Шребера с другими. Que Schreber donc appelle mystérieusement l'assassinat d'âme. Это то, что сам Шребер назвал убийствами души. Ce meurtre d'âme, cet assassinat d'âme, И вот эта вот смерть души, это убийство душ, correspond à ce que Lacan appelle dans la question préliminaire соответствует тому, что Лакан назвал в работе, в вопросе предваряющем. un désordre provoqué au joint le plus intime du sentiment de la vie chez le sujet. Выражение такое, это беспорядок, это спровоцированный беспорядок в самом средостении интимного чувства жизни субъекта. C'est une formule très précise qui est un vrai repère dans notre clinique. Это очень точная формула, которую можно воспринимать как такой ориентир нашей клиники. Avec cet assassinat d'âme, И вот вместе с этим убийством души Schreber signale quelque chose qui s'apparente à une mort subjective. Шребер тем самым отмечает некую фундаментальную нехватку, субъективную нехватку. Elle se produit curieusement au moment où il est appelé à occuper les plus hautes fonctions de sa carrière. Эта нехватка проявляет себя в тот самый момент, когда Шребер занимает место на вершине своей карьеры. Ce qui correspond pour lui à occuper une position paternelle qu'il ne peut assumer. Что для него значит буквально занять место, отцовское место, которое он никак не мог выдержать. C'est bien sûr une indication à retenir. И это такое указание, которое стоит запомнить. Plus tard, quand il sera vraiment en période délivrante, Позже, когда речь будет идти уже о самом настоящем бредовом периоде. tout son délire de procréation répondra à cet assassinat d'âme. Весь его вот этот вот весь его вот этот бред о воспроизводстве людей будет связан, будет как ответ вот на это убийство души. Lorsque le signifiant rejeté réapparaît dans le réel, И когда вот это отбрасываемое означающее вдруг появляется в реальности, sous la forme d'un questionnement auquel le sujet ne peut pas répondre, в виде совокупности вопросов, на которые субъект никак не может ответить. ne peut pas y répondre faute de signifiant Не может fondamental, ответить по причине отсутствия фундаментального основополагающего означающего. c'est alors tout son discours intérieur qui peut en être perturbé et même disparaître. Это затрагивает всю его внутреннюю речь до такой степени, что она может даже исчезнуть. C'est autour de ce trou où le support de la chaîne signifiante manque au sujet que s'est jouée la lutte où le sujet s'est reconstruit, dit Lacan. И вот эта вот дыра, которая затрагивает, имеет последствия для целостности всей возможных цепочек означающих, именно о реконструировании вот этих цепочек здесь идет речь. Ainsi Schreber a-t-il été averti par une sorte de pressentiment Шребер, в частности Шребер у него были идеи, которые можно квалифицировать как предчувствие. que faute de pouvoir être le phallus qui manque à la mère, То есть, не имея возможности быть фаллосом для собственной матери, il lui reste la solution d'être la femme qui manque aux hommes. у него не оставалось никакого иного решения, как стать той женщиной, которой не хватает мужчинам. C'est le sens de son fameux fantasme В этом и состоит смысл его знаменитого фантазма,
qu'il serait beau d'être une femme en train de subir Что l'accomplement. было бы неплохо быть женщиной, испытывающей совокупление. C'est un fantasme То есть- avant la cristallisation complète du délire. Это фантазм, Фантазм, который qui le remet проявляется perplexe. до того, как будет выстроен бред. La structure imaginaire s'est ensuite restaurée à travers cette féminisation. И вот эта воображаемая, да, система будет выстроена. Cette féminisation И вот эта вот феминизация, да, она в ее основе и будет лежать вот такое вот воображаемое представление о вещах, qui apparaît d'abord à Schreiber comme un point d'horreur, которая в начале, да, эта феминизация, сам Шребер с ней сталкивается как с чем-то вызывающим его ужас, puis à laquelle il finit par consentir 2 ans après le déclenchement, но с чем через 2 года после развязывания он соглашается. quand elle se résout en acte de fécondation divine. И когда он как бы отдает себя во имя акта воспроизводства человеческого рода при отношении с Богом. Ouais. Là, vous trouverez ça dans le séminaire 3 quand vous le lirez. Вы это обнаружите в 3-м семинаре. Tout le délire de Schreiber tourne autour d'un trou formé par l'élision du phallus, celui où le meurtre d'âme a installé la mort. И весь бред Шребера вращается вокруг вот этой дыры отсутствующего фаллоса, которая проявляет себя через смерть душ и которая неразрывно связана с самим понятием смерти. Alors, les signes du déclenchement dans la clinique. Итак, каковы же признаки, да, вот знаки развязывания психоза, которые мы можем обнаружить в клинике? Il est très important pour nous Для нас очень важно с вами de repérer dans la clinique les обнаружить signes в du déclenchement. клинике вот эти вот признаки развязывания. Ils sont très divers. Они очень разнообразны. On peut trouver les phénomènes élémentaires Мы можем обнаружить элементарные феномены. tels que des hallucinations fugaces, Например, такие как приходящие галлюцинации, des sensations étranges, странные ощущения, une extralucidité, чрезмерная прозорливость, un sentiment de compréhension ineffable, ощущение такого понимания, граничащего с убежденностью. Я всё понял. l'écho de la pensée, Скачки идей, la sensation d'être observé, ощущение, что на тебя смотрят, un sentiment de déjà-vu, дежавю, reproduction d'une situation symbolique identique. то есть бесконечное воспроизводство идентичных символических ситуаций. Notons à propos de ces phénomènes élémentaires, Отметим в связи с этими элементарными феноменами, à propos de ça, Lacan nous avertit dès le début du séminaire 3 с самого начала 3-го семинара, qu'ils ne sont pas plus élémentaires que ce qui est sous-jacent à l'ensemble de la construction du délire. Лакан отмечает, что они не такие уж элементарные, если их ставить рядом со всей совокупностью бреда. C'est dire que la notion d'élément То есть здесь стоит понимать вот эту вот Et идею элемента, est à prendre comme structure. стоит понимать как структуру. Alors, nous pouvons aussi trouver bien sûr des troubles du langage, Также мы можем здесь отметить трудности языка, par exemple des néologismes, например, использование неологизмов. mais aussi des trous dans le discours, Также провалы в речи, sous la forme d'une suspension de la phrase, например, которые проявляют себя в виде подвешивания фразы ou même de son Забирание interruption фразы. brutale. или неожиданная остановка речи. On verra ça dans le cas que vous présenterez. Мы это увидим, да, вот в случае. Le discours peut se poursuivre sans que la phrase ne se boucle. И речь не может речь не может продолжаться без того, чтобы фраза не зацикливалась.
On peut aussi observer un discours diffluent qui part dans tous les sens. Можно также видеть вот эту вот речь плавающую, да, речь, которая вот, Qui ne va pas dans une direction. Quoi. сейчас как это у нас это называется, господи, слово вылетело. Diffluent. А? Нецеленаправленно. Нецеленаправленно вообще слово. Резонерство, по сути, там такое специфическое. Ça y est, c'est bon. Des coqs à l'âne, И Passe d'un mot à l'autre. скачки идей. ou le surgissement d'un signifiant incongru qui n'a rien à voir avec... Или использование означающих таких неуместных, которые просто вот, да, вот. Voilà. Tout cela, tous ces troubles du И вот langage эти вот все сложности языка montrent que le sens est en suspens. Показывают, что смысл постоянно находится в подвешенном состоянии. Et à l'opposé de ça, И да. les phénomènes d'interprétation montrent, à l'opposé, donc que tout a un sens. И вот с одной стороны, да, мы видим, что смысла нет, смысл подвешен, но как бы в противоположность этому феномены только и делают, показывают, что для такого человека все вдруг начинает обретать смысл. En fait, il s'agit de la même chose, c'est que le sens en suspens est ouvert en même temps à tous les sens. То есть вот этот вот смысл подвешенный приводит к тому, что все начинает обладать смыслом. Donc, vous avez vu qu'on a plein de signes divers. Итак, мы видим, что перед нами такое многообразие разных проявлений. Mais il y a une constance, c'est la perplexité. Но есть одна общая, да, черта неизменная, это вот смятение. La perplexité, c'est un vrai signe. И вот это вот смятение, там не растерян, другое слово вылетело. Perplexité? Ну, хорошо. Специфическая психологическая растерянность, да, как некий признак универсальный, да, и который обнаруживается все время. Ça, il faut bien le traduire parce que c'est un terme important. Замешательство. Вылетело. Dans tous les cas, la perplexité, elle est préalable. И во всех случаях замешательство можно рассматривать как такое вот предваряющее состояние. C'est la perplexité qui cause ensuite tous ces bouleversements. Замешательство, которое является причиной всех тех потрясений, которые последуют затем. La perplexité, elle concerne le signifiant. И вот это вот замешательство, оно относится к означающему. Lacan parle d'une période de confusion panique. Лакан говорит о таком паническом смятении, периоде панического смятения. Donc à propos de du moment du déclenchement justement, juste avant que ça se déclenche. La Он confusion связывает, да, это состояние к моменту, предшествующему развязыванию. Le délire, lui, Сам же бред, c'est une solution. это уже решение. Il donne une signification, Он дает значение, une réponse à l'énigme он psychotique. дает ответ на вот эту вот психотическую загадку. Oui, c'est bon. Notons que le passage à l'acte est aussi une autre réponse à la И perplexité. отметим также, что некое патологическое действие может также служить ответом на состояние замешательства. Et justement, il signe l'échec d'une solution délirante. И появление такого, да, вот, патологического действия является следствием неудачи работы бреда. Voilà, si le sujet n'arrive pas à constituer un délire, il peut passer à l'acte. И то есть, буквально можно это так помыслить. Человеку не удается сконструировать бред, и вместо этого он совершает какое-то действие. Donc maintenant, on va aborder les conditions du déclenchement. Сейчас мы отметим условия развязывания. C'est quoi, c'est la perplexité? C'est la perplexité? Zamiès? Ah d'accord, tant que vous me direz après. Alors, le déclenchement correspond à un point de rupture. Развязывание соответствует точке разрыва. Comment, là je cite Lacan, comment le nom du père peut-il être appelé par le sujet
я цитирую Лакана, каким образом имя Отца может быть призвано субъектом. À la seule place d'où il est pu lui advenir et où il n'a jamais été. В том самом месте, из которого он никак не мог появиться, и с другой стороны, на котором его и никогда и не было, собственно. Par rien d'autre qu'un Père réel, par un Père. Так вот, он может оттуда появиться никак иначе, кроме как посредством реального Отца, благодаря, и вот тут вот это вот un père, который нуждается Un в Père переводе. avec un majuscule. То есть тут, да, неопределенный артикль «а» мужского рода единственного числа, и отец, un père, некий отец, если формально переводить, но да, это здесь объединяется дефисом, un père. Encore faut-il que cet un Père vienne à cette place où le sujet n'a pas pu l'appeler auparavant. Необходимо, чтобы вот этот вот некий отец пришел вот на то самое место, куда он не мог никак быть призван прежде. J'ai rajouté un trait d'union entre un et Père, c'est comme un signifiant То un есть seul тут, mot. что важно, да, что вот этот некий отец, вот этим вот дефисом, Лакан тем самым подчеркивает, что это штука, которую стоит мыслить как нечто, появившееся на месте означающего. То есть вот этот некий отец, стоит его мыслить, понимать как что-то на месте означающее, то есть как означающее. Il y suffit que cette... Je vais donner des exemples après. Hein. Дальше будут примеры. Il y suffit que cet impair se situe en position tierce dans quelque réel. Достаточно того, чтобы вот этот некий папаша появился в качестве третьего в дуальных отношениях. Quelque В случае réel, дуальных отношений, реальных дуальных voilà, отношений. quelque réel qui est pour base le couple imaginaire A'. То есть достаточно ему появиться в том случае, когда налицо воображаемые отношения дуальные, которые традиционно записываются штрих. C'est-à-dire moi, objet ou idéal réalité, То есть я объект или идеал реальности. intéressant le sujet dans le champ d'agression érotisé qu'il induit. То есть тех воображаемых отношений, в которых субъект оказывается в какой-то момент своей жизни заинтересованным в контексте эротизированной агрессии, например. Voilà, on trouve ça dans la question préliminaire. Мы это обнаруживаем в тексте «Вопрос предворечия». Alors, la rencontre avec ce impair. Так вот, встреча вот с этим неким отцом. Elle peut se produire dans différentes circonstances. Она может случиться в разных обстоятельствах. Je vous donne des exemples. Я приведу пример. Lorsque le sujet rencontre, par exemple, la question être père, Например, это может быть ситуация, когда субъект сталкивается с вопросом, что такое быть la отцом. question être père, soit parce qu'il devient lui-même père, Ну, например, это может произойти либо потому, что он сам вдруг стал отцом, soit lorsqu'il est amené à occuper une position paternelle, или в том случае, если ему пришлось занять такую патерналистскую позицию, par exemple dans son travail, например, в своей работе, comme Schreiber qui accède à des как это hautes было в fonctions, случае того же Comme, Шребера, voilà. который занял высокий пост. ou un exemple que je vais vous donner que j'ai Другой. rencontré dans ma pratique. Другой я дам пример из своей практики. Donc c'était un homme Это некий qui est человек, devenu contremaître. некий человек, который стал бригадиром. Alors contremaître, évidemment, il y a une équivoque en Бригадир français. по-французски это контр-мэтр. Мэтр это господин или начальник, контр это против. Donc pour cet homme, c'est cristalliser quelque chose. И вот в этой должности стать бригадиром, то есть контр-мэтр, Contremaître, il devenait chef. то есть
есть для него, да, в его смысловой конструкции, Donc, это, с одной стороны, означало donc il стать occupait шефом, une position то paternelle, есть занять патерналистскую позицию. et en même temps, il ne pouvait pas И с другой стороны, он никак не мог, être contre le maître. он никак не мог быть против против шефа. Il prenait le signifiant au pied de la lettre. То Au fond. есть для него это означающее сыграло свою роль как что-то буквальное. Он его воспринял буквально. C'est-à-dire que pour lui, ça faisait pas équivoque. То есть для него это означающее не представляло экивок. Et parce que pour lui, le maître, c'était Dieu. Для него господин это был Бог. Donc, devenir contre-maître, c'était être contre Dieu. Этим контрмэтром, бригадиром, для него это приобрело смысл восстать против Бога. Et donc, c'est dans ces circonstances-là où il accède à cette promotion. В таких обстоятельствах, когда он вдруг получил такое продвижение по службе, dans la rencontre de ce signifiant, при встрече с этим означающим, qu'il déclenche sa у него psychose. развязывается психоз. Voilà, un petit exemple. Маленький пример. Cela peut aussi se produire quand le sujet Также это может произойти тогда, когда субъект rencontre une figure de père qui le déstabilise. встречает фигуру отца дестабилизирующую. Par exemple, un sujet supposé savoir. Например, это субъект предположительно знающий. Ou encore, pour une jeune fille, quand elle rencontre le père de son futur époux, Или, например, такое может случиться с молодой дамой, встречающейся с отцом своего будущего мужа. et vice-versa, quand un jeune homme Или наоборот, rencontre son когда beau-père. молодой человек Une встречается autre figure de père. с отцом своей будущей жены, то есть с очередной инкарнацией отцовской фигуры. Quand toutes ces questions relatives à être père ne renvoient pas le sujet au signifiant du nom du père, Так вот, когда вот эти вот ситуации, ставящие вопрос в связи с бытием отцом, не отсылают никакому конкретному означающему имени отца, c'est la perplexité qui domine. то тогда замешательство начинает захватывать. Le signifiant être père И означающее быть отцом est ce qui fait la grande route entre les relations, entre les relations sexuelles avec une femme, dit Lacan dans le séminaire 3. И Лакан говорит, что быть отцом, отцовство – это то, что предоставляет такое широкое шоссе в направлении сексуальных отношений. Si la grande route n'existe pas, Но если этот путь не существует, on se trouve devant un certain nombre de petits chemins élémentaires, то приходится обращаться к множеству обходных проселочных дорог. copuler et ensuite la grossesse d'une femme. Например, совокупиться, а за этим тут же следует беременность. Sans signification entre les deux. Но при этом между этими двумя состояниями чисто биологическими не существует никакой смысловой связи. Il n'y a pas de lien logique entre les deux, entre copuler et la grossesse d'une femme. Да, то есть совокупиться беременной женщиной, между этим не устанавливается никаких логических связей. Schreber montre tout à fait ça. Шребер – это прекрасный пример такого положения дел. Puisqu'à un moment de son délire, il se pense être une femme capable d'enfanter. Потому что в момент своего бреда он как раз мыслит себя как женщину, которая способна к воспроизводству детей. Alors, on a vu donc toutes les circonstances, enfin un certain nombre de circonstances dans la rencontre du un-père. On va en voir d'autres. Итак, мы увидели уже несколько обстоятельств такой возможных встреч с неким отцом. Увидим и другие. La rencontre avec le désir de l'autre. Например, есть еще такое обстоятельство, связанное с развязанным психозом, это встреча с желанием другого с большой буквы. Le désir de l'autre peut apparaître au sujet énigmatique. Вот это желание другого может предстать перед субъектом в виде чего-то загадочного. Et il n'a pas les moyens d'y répondre. И у него может не оказаться никаких средств на это желание ответить. On trouve ça fréquemment dans les déclenchements à l'adolescence. Мы часто именно такие обстоятельства развязывания видим в случае подросткового возраста. Au moment de la première rencontre sexuelle. Например, в случае первой сексуальной встречи.
Et cela peut aussi survenir dans la rencontre avec un analyste Также такое может случиться в случае встречи с аналитиком. quand surgit la question « Que me veut-il » Когда неминуемо возникает вопрос, что он от меня хочет. Voilà pourquoi Вот почему il faut faire très attention необходимо быть очень осторожными en début в d'analyse. самом начале анализа. Et justement, il y a aussi la question de prendre la parole. И отсюда также возникает вопрос о начале речи. Prendre la parole en analyse, c'est Начать prendre sa говорить на parole анализе. propre. Начать говорить на анализе, аналитику, это значит взять свою собственную речь, дословно по-французски. Ça peut être une cause de déclenchement. И это может стать причиной развязывания. C'est pourquoi Lacan nous avertit qu'une certaine prudence est nécessaire dans les entretiens préliminaires. Почему Лакан нас предупреждает, предостерегает и призывает к тому, чтобы быть особо осторожными на предварительных встречах. Alors, on peut encore trouver comme cause de déclenchement l'éloignement d'une figure identificatoire. Также причиной развязывания может стать ситуация удаления той фигуры, с которой происходила идентификация. Par exemple, quand un sujet se soutenait d'une personne proche qui était son modèle, Например, когда человек поддерживал себя благодаря идентификации с неким близким человеком. il peut déclencher à la disparition de cet appui Так вот, в imaginaire. случае вдруг по какой-то причине этот человек исчезает из воображаемого поля, это может привести к развязанию психоза. Par exemple, un ami qui l'imite depuis longtemps, cet ami déménage et Например, да, déclenche. вот, в течение длительного времени человек имитировал своего друга, близкого друга, и в какой-то момент этот друг, допустим, переезжает, и вот это может стать началом психоза. D'ailleurs, on peut voir dans un exemple comme ça que c'est justement se retrouver seul l'oblige à prendre sa propre parole. И оказавшись в таком одиночестве, человек вынужден взять свою речь, начать говорить от себя. Alors que jusque-là, il s'était protégé en se glissant dans la parole de son autre imaginaire. Хотя до этого он с такой ситуацией по сути не сталкивался, пользуясь все время речью воображаемого другого, с которым он себя идентифицировал. On pourra aussi trouver comme cause de déclenchement l'arrêt d'une solution symptomatique. Также причиной развязывания острого психоза может быть некая остановка или прекращение симптоматического решения прежде существовавшего. Par exemple, une solution symptomatique par la création, si la personne arrête de créer. Например, это может быть человек, который занимается творчеством, и в силу каких-то обстоятельств в какой-то момент он вынужден прекратить этим заниматься. Alors, ces différentes conditions de déclenchement И вот эти различные условия развязывания психоза nous permettent d'apercevoir нам позволяют обнаружить, comment ce sont des questions essentielles de l'existence каким образом основополагающие вопросы существования qui peuvent être dangereuses могут оказаться опасными, pour les sujets qui n'ont pas à leur disposition la signification phallique. могут оказаться опасными для человека, в распоряжении которого нет фаллического означающего. Quand à un certain appel, le sujet ne peut répondre, Когда этот человек оказывается неспособным ответить на определенные там, призывы, son monde se met à sombrer dans la confusion. и его мир начинает погрязать в таком тумане. Un foisonnement imaginaire vient alors à la place de la réponse qu'il ne peut donner à sa И perplexité. на место ответа, который бы он мог бы дать на то замешательство, в котором он оказался, приходит разрастание воображаемого. Lacan dit « Observez ce moment crucial avec attention. Лакан говорит, будьте очень внимательны с этим моментом. Et vous pourrez cerner ce franchissement dans toute entrée dans la psychose. И вы сможете там обнаружить вот этот вот момент перехода. Toujours, quoi. Его всегда можно обнаружить, этот момент перехода.
Психоз, острый психоз. Voilà, c'est le moment où de l'autre comme tel, du champ de l'autre, vient l'appel d'un signifiant essentiel qui ne peut être reçu. Это как раз, всякий раз это будет момент, когда от другого как такового, от другого находящегося в поле другого, приходит призыв, связанный с означающим, основополагающим, означающим, который никак не могло быть получено. Le sujet qui a franchi cette limite n'a plus aucune sécurité significative. И вот этот вот человек, который уже переступил эту черту, он не может воспользоваться никакими инструментами, связанными с значением. D'où le recours au délire. Точнее, я не проберу. Он находится, у него, сейчас как бы сказать, его безопасность не может быть обеспечена значающим. Le délire comme réponse, quoi. И откуда единственное решение – это воспользоваться бредом. Dans l'expérience psychotique, Сейчас, у него нет, лучше так, у него нет предустановленной безопасности, обеспеченной означающими. Вот почему он вынужден выстраивать бред. Вот. les points d'attache entre signifiant et signifié lâchent, car il n'y a pas de véritable ancrage du symbolique. Разрывается связь между означающим и означаемым, когда не существует настоящей надежной зацепки за систему символическую. Pas d'ancrage solide du langage. То есть, когда нету вот этой вот зацепки, заякоривания, буквально, за символическое. C'est-à-dire que tout chavire, tout se défait, faute de signifiant du nom du Père. То есть, все распадается в силу отсутствия означающего имени Отца. Les éléments signifiants ne tiennent plus ensemble. Означающие больше друг за друга не цепляются, не держатся вместе. Eh bien, le délire, c'est une tentative de rétablir un ordre. И бред – это попытка порядок хоть какой-то восстановить. Alors, puisqu'on parle de déclenchement, И поскольку мы говорим о развязывании, on est amené à se demander qu'est-ce qu'une psychose non déclenchée. мы подходим к вопросу, а что же такое психоз не развязанный? Et donc, comme je le disais dans mon argument, qu'est-ce qui fait tenir un sujet И psychotique как я qui об n'a pas этом déclenché? говорил в своем вступлении, что такое предпсихотическое состояние, что позволяет человеку удерживаться в нем. Lacan nous en donne des indices dans le séminaire 3. В третьем семинаре Лакан нам дает указания. Il nous dit d'abord Прежде всего, он нам говорит, que lorsque l'identification imaginaire qui se constitue au stade du miroir n'est pas médiatisée par la fonction phallique, когда воображаемые отношения, связанные со стадией зеркала, никак не медиатизированы фаллическим означающим, le sujet reste dans l'identification imaginaire. то субъект неминуемо остается в идентификации воображаемой. C'est parce qu'aucun tiers n'est venu relayer dans le symbolique la relation au miroir, la relation И spéculaire, поскольку в этих спекулярных визуальных отношениях, связанных с стадией зеркала, так и не пришел третий персонаж, не обнаружилось место для него. c'est pour ça qu'elle reste dans l'imaginaire. Именно поэтому он так и остается пленником воображаемого. Alors, dans le séminaire 3, Lacan parle d'une véritable dépossession primitive du signifiant. В третьем семинаре Лакан говорит об оставлении Dépossession primitive du... véritable dépossession primitive du signifiant. Самое настоящее бросание человека неким изначальным порядком означающим. Et il ajoute que le sujet devra, c'est important, emporter la charge et en assumer la compensation longuement dans sa vie
par une série d'identifications purement conformistes à des personnages qui lui donneront le sentiment de ce qu'il faut faire pour être un homme. Так, то есть он, еще раз, он оказывается буквально брошенным тем изначальным, примитивным, в смысле изначального, да, порядка означающих, и в силу этого у него не остается другого решения, как взять на себя работу по компенсации, да, в силу отсутствия. И это его подталкивает к тому, что он прибегает к некой последовательности конформистских, воображаемых идентификаций с различными персонажами, что ему дает ощущение того, что он такой же человек, как другие, которые его окружают. Понятно? Il nous montre donc, Lacan, qu'une compensation imaginaire Лакан нам дает понять, что вот эта вот воображаемая компенсация au défaut forclusif est possible. В случае, да, вот этой вот нехватки, связанной с форклюзией, это решение возможно. Dans le séminaire 3, il parle de béquilles imaginaires pour Третьем ces psychotiques qui vivent longtemps compensés. И в случае, да, таких психотиков, которые в течение длительного времени продолжают жить в таком компенсированном состоянии, Лакан говорит о них как о тех, кто пользуется воображаемыми костылями. Или костылями воображаемыми, лучше так сказать. Voilà, ces sujets peuvent être insérés dans le monde et vivre normalement. И такого рода люди, они могут вполне себе найти для себя место в этом мире и жить более-менее нормально. Tant qu'ils n'ont pas déclenché. То есть в состоянии, когда психоз не развязан. Ainsi, malgré l'exclusion de l'autre de la loi, и также, несмотря на то, что происходит исключение большого другого определяющего закон, la relation avec l'autre comme lieu du signifiant peut être préservée même si elle est perturbée. Тем не менее, могут сохраняться отношения с большим другим как местом, означающим, несмотря на то, что да, эти отношения подверглись да, значительным потрясениям. Le sujet n'est pas exclu du signifiant. То есть человек не исключен полностью из означающего. Nous savons aujourd'hui que d'autres conditions qu'imaginaires empêchent la psychose de se déclencher. Но мы также сейчас прекрасно знаем, что не только вот эти вот условия, связанные с воображаемым, позволяют человеку, позволяют психозу не развязываться. Alors, en 1958, dans la question préliminaire, В 1958 году в тексте о вопросе предваряющем Lacan dit qu'il serait prématuré, donc en 1958, d'aller au-delà de Freud. В этом тексте Лакан говорит о том, что пока еще рано заходить дальше, чем это сделал Фрейд. Donc ce terme prématuré И вот эта вот идея, да, то, что слишком рано, nous laisse penser qu'il envisage déjà une perspective au-delà de Freud en ce qui concerne l'abord des psychoses. Позволяет нам думать о том, что уже в то время, в том, что касается исследования психоза, Лакан предполагал наличие перспективы, которая простирается дальше, нежели то поле, которое было исследовано Фрейдом. Et bien sûr, il faudra attendre son dernier enseignement. Но пришлось ждать, да, вот последнего периода учения Лакана. Celui du séminaire 23 sur James Прежде Joyce, всего 23-го Джеймса Джойса, où il introduit la notion de symptôme, когда вводится понятие симптома, pour vraiment saisir la portée des questions posées dans le séminaire 3. для того, чтобы оценить истинное значение тех вопросов, которые были заданы в третьем семинаре. Notamment à В частности, propos de ces sujets longtemps compensés. В частности, как раз вот в связи с этими вот пациентами, которые в течение длительного времени сохраняют свое скомпенсированное состояние. Comme vous le savez certainement, И le как вы point наверняка знаете, culminant de la clinique chez Lacan, такая кульминация клинического исследования Лакана и его построения – это идея о симптоме. Alors, quelques mots sur la psychose ordinaire. Ну, несколько слов об ординарном психозе еще.
Aujourd'hui, nous pouvons considérer autrement la psychose non déclenchée grâce à la lecture qu'a faite Jacques-Alain Miller du dernier enseignement de Lacan. Мы можем сейчас по-новому взглянуть на неразвязанный психоз благодаря тому прочтению, которое совершил Жак-Алан Миллер, последнему учению Жака Лакана. Lors de la conversation d'Arcachon en juillet 1997, есть такой сборник, это беседы, аркашонские беседы, вышел в виде книги в 1997 году. il a été amené à inventer le terme de psychose ordinaire. Там впервые появляется изобретенное Жак-Аланом Миллером понятие ординарного психоза, qui fait désormais partie de la boîte à outils de tout psychanalyste lacanien. который с тех пор постоянно находится в инструментарии аналитиков лакановской ориентации. Ce terme est un outil précieux parce qu'il permet un abord fin de la clinique. Это очень важный инструмент, который позволяет очень тонко подходить к клинике. Même en l'absence de symptômes psychotiques bruyants, Даже при отсутствии таких ярко выраженных психотических симптомов, en l'absence du délire ou de phénomènes élémentaires, то есть при отсутствии бреда или элементарных феноменов, nous pouvons repérer la мы можем, тем psychose. не менее, распознать психоз. Nous pouvons la repérer à partir d'indices très discrets. Мы можем его обнаружить, исходя из очень таких вот незначительных проявлений. Chaque fois que nous n'avons pas affaire à une névrose. И каждый раз, когда мы имеем дело не с неврозом, C'est dire que la psychose ordinaire ne supprime pas la frontière établie par Lacan entre névrose et то есть psychose. важно помнить, что изобретение ординарного психоза не стирает границу, четко установленную между психозом и неврозом. Alors, s'il nous paraît essentiel de pouvoir poser un diagnostic de structure, même en l'absence de phénomènes élémentaires, То есть, когда мы должны поставить вопрос о диагностике при отсутствии элементарных феноменов, c'est bien qu'il s'agit absolument d'éviter le déclenchement psychotique. то это те случаи, когда мы в своей работе ставим во главу угла вопрос об избегании ситуации возможного развязания психоза. Puisqu'un déclenchement peut se produire du fait même des entretiens préliminaires. Потому что вообще-то развязывание может произойти и в ходе вот этих предварительных встреч с пациентом. Dès le tout début du séminaire 23, Lacan nous avertit qu'un maniement imprudent de la relation d'objet peut provoquer un déclenchement. И уже в самом начале этого 23-го семинара Лакан говорит о том, что неосторожное обращение с объектом может привести к развязанию психоза. Ce que nous venons d'évoquer concernant la métaphore paternelle nous fait saisir comment une interprétation qui toucherait au bricolage, qui vient suppléer à la forclusion du nom du père, peut être dangereuse lorsqu'il n'y a pas de répondant au plan symbolique. И это то, что мы только что упоминали, говоря о отцовской метафоре, позволяет нам понять, до какой степени интерпретация, которая может затронуть ту постройку, которую совершил пациент в том месте, где имеет место форклюзия имени отца, до какой степени вот эта вот интерпретация, которая трогает вот эту вот постройку, может оказаться опасной в силу того, что интерпретация может в конечном итоге задеть вопрос, на который нет ответа в символическом пациента. И, соответственно, развалить всю постройку. Nous pouvons saisir pourquoi certains sujets, par exemple, qui présentent une psychose ordinaire, se tiennent à l'écart des questions qui les mettraient face au trou, au vide total de signification. Именно поэтому мы можем понять, с чем связана стратегия некоторых пациентов с ординарным психозом, стратегия, направленная на избегание определенных вопросов, как раз тех самых, которые подталкивают их на край пропасти. Certains sujets, par exemple, présentent qu'ils ne peuvent pas affronter la question être père. Например, Ils s'approchent pas. некоторые пациенты
довольно четко показывают нам, как они избегают любых ситуаций, которые связаны с вопросом, что такое быть отцом. Une défense consiste à ne pas s'approcher de l'endroit où il n'y a pas de réponse à la question, dit Lacan. То есть Лакан отмечает, защита состоит в том, чтобы избегать тех ситуаций, в которых может возникнуть вопрос, на который нет ответа. Notre question donc, qu'est-ce qui fait tenir un sujet psychotique dans le monde en l'absence de déclenchement a donc toute son importance. И отсюда наш вопрос, что позволяет удерживаться психотику в мире, психотику с неразвязанным психозом, этот вопрос очень, очень уместен и он сохраняет свою актуальность. Voilà. Et donc elle nous amène à poser quelques repères cliniques et théoriques. И этот вопрос позволяет нам отметить несколько таких координат клинических и Voilà. теоретических. Pour conclure, je vais donner quelques repères. И в качестве завершения я дам несколько таких ориентиров. Donc d'abord, ça on l'a dit, la frontière névrose-psychose est une constante dans l'enseignement de Lacan. Ну, прежде всего, граница между психозом и неврозом является константой в случае учения Лакана. À la fin de la conversation d'Arcachon, Jacques-Alain Miller parlait de gradation à l'intérieur du grand chapitre des psychoses. В конце вот этой вот аркашонских бесед Жак-Алан Миллер упоминает некую градацию, которую мы можем установить, обнаружить внутри вот этого поля психозов. Si dans la névrose, le nom du père noue les trois registres réel, imaginaire et symbolique, И если в случае невроза имя отца обеспечивает связь трех регистров реального, воображаемого, символического, le dernier enseignement de Lacan met en évidence que dans la psychose, réel, imaginaire et symbolique peuvent être noués autrement, последнее учение par Лакана autre chose. показывает то, что в случае психоза реально символическое и воображаемое может связываться иным образом. Alors, il est important de dire qu'entre le séminaire 3 et le dernier enseignement, la référence au nouage, réel, symbolique, imaginaire, n'est pas la même. И можно говорить о том, что, проводя отличие между третьим семинаром и 23-м, что вопрос о связывании здесь решается по-разному. Dans le séminaire 3, RSI, réel, symbolique, imaginaire, sont noués entre eux. В случае, когда мы говорим о третьем семинаре, то реально символическое и воображаемое, они связываются друг с другом между собой. Ils sont noués entre eux par le nom du Père. Благодаря имени Отца. Donc c'est trois anneaux noués entre eux. Alors que dans le dernier enseignement, В то время как в последнем учении, Lacan fait plutôt référence à un nœud à 4 termes. Лакан скорее говорит об узле из четырех категорий. Et c'est le symptôme qui est le 4e terme qui permet le nouage RSI. И симптом здесь выступает в качестве такого четвертой инстанции, которая обеспечивает связь. Il apparaît alors que le nom du Père, valable pour le névrosé, И получается, что имя Отца, которое имеет свое значение, сохраняет свое значение в случае невроза, n'est plus qu'un symptôme parmi d'autres. сводится всего лишь к симптому, который такой же, как и любой другой. Donc on peut dire que la psychose ordinaire, qu'on И appelle можно maintenant la сказать psychose ordinaire, таким образом, что ординарный психоз, prend sa référence de ce nœud à 4. он отсылает вот к такого рода узлу из 4 элементов. Alors pour nous, il s'agit de vérifier plusieurs éléments dans la clinique. И для нас речь идет о том, чтобы распознать целый ряд элементов клиники. Réel, imaginaire, symbolique sont-ils noués? Например, вопросы такие. Реально символическое, воображаемое, связаны ли они друг с другом? S'ils sont noués, comment sont-ils noués? И если они связаны друг с другом, то каким образом? Si c'est par le nom du Père, c'est une névrose. И если эта связь обеспечивается именем Отца, то мы имеем дело с неврозом.
avec un symptôme ou des symptômes qui peuvent faire néanmoins souffrir. То есть при этом присутствует один или несколько симптомов, да, которые приносят или не приносят страдания. Si c'est noué par autre chose que le nom du Père, Или связь обеспечивается чем-то иным, нежели имя Отца. il est important de repérer finement le nouage. И если это тот случай, то нужно очень тонким образом распознать то, каким образом эта связь обеспечена. On a vu donc que dans le premier enseignement de Lacan, dans le séminaire 3, Итак, мы видим в первом учении Лакана, la, третьем psy- семинаре, pardon, c'est bon. La psychose est caractérisée par un dénouage de RSI faute de nom du Père. Значит, в третьем семинаре речь идет о том, что развязывается реальность символическая и воображаемая в силу неоперабельности имени Отца. Et donc cette absence de nœud И вот это вот отсутствие узла peut être compensée par une suppléance ou des béquilles imaginaires. может быть скомпенсировано благодаря компенсации, например, с помощью костылей воображаемого. Dans le dernier enseignement, В последнем же учении on aperçoit qu'il y a un nouage particulier à chaque cas. мы видим, что в каждом случае речь идет об уникальном связывании. C'est un nouage par le symptôme. Это связывание, обеспечивающееся симптомом. Il s'agit donc pour nous de vérifier la solidité de ce nœud И наша задача состоит в том, чтобы исследовать прочность этого связывания, mais aussi de repérer si le symptôme en question est plus ou moins coûteux sur le plan de la а souffrance. также задаться вопросом, тот симптом, который обеспечивает это связывание, слишком ли дорого приходится за него платить. Par exemple, le symptôme dont le sujet se plaint peut lui être néanmoins nécessaire Например, симптом, на который жалуется субъект, может одновременно чему-то служить. et y toucher pourrait être dangereux. И если мы как-то его слишком затронем, это может привести к определенным опасностям. Mais s'il est trop coûteux sur le plan de la jouissance, Но в то же время он может быть и слишком дорогим, что ли, да, слишком тягостным с точки зрения в связи с тем наслаждением, которое с ним связано. il y aura un travail à faire pour contrer cette jouissance, en réduire То, l'intensité. возможно, необходимо проделать какую-то работу для того, чтобы что-то сделать с этим слишком интенсивным наслаждением. On peut voir ça dans la toxicomanie, par exemple. Например, об этом идет речь в случае токсикомании. Il ne s'agit pas de forcément traiter la toxicomanie, mais de la réduire seulement. Да, то есть мы, имея дело с наркоманией, мы не пытаемся как-то радикально это как-то запретить, остановить, а что-то с этим сделать с точки зрения минимизации. Parce que ça peut être utile au sujet. И, да, Le nœud peut aussi être lâche. Но этот узел может также быть совсем непрочным. Un flottement, un désarrimage, un grand flou, ça peut être Это может des indices. такими вот признаками этого могут быть всякие подвижные состояния. Voilà, tout ça, c'est quand même un peu noué. Mais quand le sujet a déclenché, c'est que réel, symbolique, imaginaire se sont dénoués. И да, несмотря на то, что могут быть вот такие вот подвижные состояния, при этом может сохраняться связь РСИ, символическое воображаемое реальное, но в какой-то момент развязывания, мы имеем дело как раз с тем, да, что вот эта вот связь нарушается. Alors rien ne tient plus. Ничего больше не удерживает их вместе. L'imaginaire enfle. И воображаемое начинает заполнять, разрастаться. On trouve des phénomènes de corps, des hallucinations. Мы начинаем сталкиваться с феноменами телесными, с галлюцинациями. Et donc le délire, c'est une tentative de nouage par la signification. И бред в такой логике можно понимать как попытку связывания вновь через обнаружение смысла. Donc dans ce cas où c'est dénoué, И вот в том случае, когда развязывание имеет место,
Il s'agit de repérer chez le sujet les appuis qui pourraient permettre un nouveau nouage. Речь идет о том, чтобы обнаружить у человека те возможности, которые позволили бы ему восстановить связь. Comment ça s'est dénoué? И да, они также распознаются в исследовании, тщательном исследовании того момента, когда это развязалось. Qu'est-ce qui le faisait tenir avant le déclenchement? И также вопрос о том, что позволяло ему связь сохранять до развязывания. Est-ce que le sujet avait une passion, un art, des préférences particulières? Например, было ли у этого человека какие-то страсти, какие-то увлечения, какое-то особое занятие? Des circonstances précises où il se trouvait apaisé, Или какие-то особые обстоятельства, которые приносили ему облегчение. etc. Donc il y a besoin d'entretiens assez précis. То есть необходимо множество встреч для того, чтобы вот это все выяснить. Il peut aussi y avoir eu des moments de débranchement avant le déclenchement proprement dit. Также перед, собственно, развязыванием возможно присутствие таких моментов, когда человек как бы исключает себя из связи, выключается из связи. Y a-t-il eu des phénomènes élémentaires dans l'enfance? Или выяснить, присутствовали ли, обнаруживаются ли элементарные феномены в детстве. Tous ces indices sont précieux. И вот эти все признаки, они имеют очень большое значение. Et donc vous voyez que les premiers entretiens sont cruciaux parce qu'ils donnent déjà l'orientation de la conduite de la vie. Отсюда такое вот неоспоримое значение первых встреч, которые позволяют обнаружить вот эти вот уже клинические такие элементы, которые могут определить всю дальнейшую работу с пациентом. Accompagner le sujet dans le dévoilement de la structure. И сопровождать пациента тогда, когда его структура обнаружила себя. Et repérer la tentative de nouage qui supplée à l'absence de métaphore paternelle. И обнаружение тех инструментов, которые позволяют вновь обеспечивать связь при нефункционирующем имени отца. C'est une position qui va plus loin que celle de secrétaire de l'aliéné préconisée dans le séminaire 3. Это позиция, которая выходит за рамки позиции секретаря-безумца, о которой Лакан писал в третьем семинаре. Entrer dans l'étude du séminaire 3 avec l'éclairage du dernier Lacan. И вот приступить к изучению третьего семинара, имея под рукой те нововведения, те уточнения, которые Лакан делает в своем позднем учении. Il nous permet d'apercevoir que les outils de ce séminaire restent précieux, ils ne sont pas usés. Позволяет нам понять со всей очевидностью, что те вещи, о которых говорит Лакан в третьем семинаре, они сохраняют свою актуальность, и они не потеряли свою актуальность. Ils gardent une valeur de repérage indispensable pour aborder les cas qui s'adressent à nous. И является важнейшим инструментом для того, чтобы ориентироваться в тех клинических случаях, с которыми нам приходится иметь дело. À condition de savoir les faire résonner avec la clinique que nous rencontrons au XXIe siècle. Да, учитывая также специфику той клиники, с которой мы имеем дело в 21 веке. Alors, comme j'aime le dire, le dernier renseignement de И как Lacan я люблю это говорить, последнее учение Лакана n'annule pas son premier enseignement, не аннулирует, не отменяет первое учение. comme on le voit très bien ici dans le séminaire 3. Как мы это прекрасно обнаружим Il здесь, l'enrichit en le читая третий, complétant. а скорее его обогащает и дополняет. Au fond, ce dernier enseignement de Lacan В целом, вот это вот последнее учение Лакана nous montre mieux encore qu'il n'y a pas de réponse pour tous, прекрасно показывает, что не существует универсальных ответов, которые бы подходили для всех сразу. mais une solution pour chacun А существуют некие решения, которые будут подходить каждому конкретному car chaque... человеку. Pardon. C'est bon?
car chacun a une manière unique de faire face au réel qui s'impose à lui. Поскольку в силу того, что каждый из нас имеет свой собственный ответ, свой собственный способ обходиться с тем реальным, с которым мы сталкиваемся. Qu'il soit névrosé ou При psychotique. этом совершенно не важно, о ком здесь идет речь, о невротике или психотике. Voilà, je m'arrêterai là. Я на этом, пожалуй, остановлюсь.